Итак, здравствуйте, мои друзья. Сегодня у нас без вариантов будет расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, двери открывает, и чем сердце успокоите вы и ваш мужчина. Сначала мы посмотрим вашу сигнификацию в обязательном порядке, найдем нашу королеву первую и нашего мужчину. И заодно в сигнификации поймем, что между вами. А далее посмотрим на ближайшие несколько месяцев, как будут развиваться у вас события. Срок я хочу взять ориентировочно полгода, да, чтобы далеко нам не забегать. Работать мы с вами будем на Таро русалок, потому что у меня проходит обучение, и девочки мои, любимые ученицы, как раз могут еще посмотреть разные варианты сочетания карт. Дополнительный будет им урок. Но при необходимости, конечно же, могу взять для дополнения карты Таро Роя, потому что это очень сильно, либо 78 дверей, если у меня здесь будут подводные камни. Солнышки мои, перед тем, как я начну, буквально 2 минуты, даже меньше, быстро скажу, уделите внимание важной информации. Первая информация заключается в том, что заново просят люди, звонят люди, просят люди меня опять запустить молитвенный щит. Это сильнейший молитвенный 40 уст, читается 40 дней на человека по фотографии, ставится защита от пленения, ранения, волнения, от нечаянной смерти, от негативного магического воздействия, то есть от беснования, от всего дурного, от сглаза. Очень мощно, как на физической, так и на эзотерической основе. Вещь тяжелая, не буду спорить, поэтому делаю раз в год. Люди просят, особенно те, у кого ребята, мужья, сыновья находятся в тяжелых местах. И группа собирается. Собираться группа будет где-то ориентировочно до конца мая, поэтому здесь, если желающие, пишите мне, пожалуйста, на WhatsApp, в личку. Можете так и написать, молитвенный щит, и всю информацию уже подробно дам каждому из вас. И следующий момент, который очень важный, акция «Один вопрос». Ответ 1000 рублей, она у меня продолжается. Продолжаться она будет, ну, как минимум до конца лета. Для этого вам нужно скинуть свою фотографию, свое полное имя и конкретный вопрос, а также скриншот об оплатке. Карта привязана к номеру телефона, у меня Сбербанк. В течение 3 дней вы получите в маленьком видеоролике от 1,5 до 3 минут ответ на свой вопрос. Если вопрос касается другого человека, то значит плюс еще его, ее фотография и полное имя. Для того, мои котята, еще вы должны понимать, что каждую неделю в субботу у нас проходят коллективные чистки. Вам это выгодно. Чистка кармы, очистка судьбы, да, снятие негатива. Вы можете включиться в эту коллективную группу. Написали мне, вас включу. И там уже напрямую расспросить девчонок, которые это уже проходят, либо прошли, какие изменения в жизни у них происходят, потому что они уже все мои, нередко пишут комментарии, хотя иногда прошу, чтобы писали эффект моей работы, и поинтересоваться. Все, больше не буду трогать ваше время. Итак, гремит, стучит, на пороге стоит, двери открывает, чем сердце успокоит вас и вашего загаданного человека. Может, у вас нет этого человека, да? Может, здесь вы еще в ожидании, но сигнификация все расскажет, поэтому на 5 минут терпения, пожалуйста, наберитесь. Итак, смотрим. Ищем женщину первую и мужчину. Он и сразу вышел, король мечевый. Да нет, есть, мои сладкие, у вас мечевый король в вашем окружении. Причем он сейчас либо в отъезде, командировка, возможно, на расстоянии. Человек, сразу хочу сказать, такой логический. Он все взвешивает, уравновешенный, очень умный, я бы даже сказала, мудрый. Человек, который действительно находится скажем так, по делам, потому что тройка пентаклей – это урегулирование каких-то вопросов, да, человек, который гармоничный сам по себе, бесконфликтный, или легче промолчать, да, нежели вставить какое-то слово. Вообще такой действительно, многие, кто не знает, могут сказать, что он сам себе на уме. Нет, он просто не балабол сам по себе, и я вам сразу хочу сказать, что это действительно по-своему золото. Человек умеет зарабатывать деньги, достаются, не могу сказать, что слишком легко, но при этом использует свой ум. Любит детей, сам внутри где-то ребенок, любят его дети, очень сильно безумно. Человек, который умеет работать с документацией, возможно, с финансовыми документами, имеет много друзей, именно вот друзей, не просто там завистников, либо большое окружение, нет, именно друзей. Человек не жадный, умеет по жизни
дарит радость, да, вот глядя на него, каждая женщина смотрит, говорит, это настоящий мужчина. Рядом с таким, как говорится, хоть в армию, хоть в пламя, хоть куда, хоть на край света. Но при всем при этом очень ответственный. Если сказал, он слово сдержит, да. Здесь мужчина у нас прям красавчик, можно сказать, прям красавчик. Хорошо, мои сладкие. Давайте посмотрим теперь вас и посмотрим, что между вами. А вы на распутье, хочу сказать. И здесь у нас та история, когда вы сами по себе, уже между вами выпадает другой мужчина, не знаете, кого выбрать, мои сладкие, говорю. Вы у меня еще та девочка, которая находится в поиске сильной любви. Здесь действительно присутствует мощная страсть. Прям вы далеко-далеко от него. Вот я сколько смотрю. И разводы у вас были, либо на грани развода были. Жизнь у вас веселая. И работу меняли. И вроде бы в жизни все было красиво, все было хорошо. Потом все пошло через пятую нашу точку. И брак сложный был, и была боль, и предательство. Вы прям у меня, девчонки, зажигаете. Вот вышли королева жезлов. И предательство, и захотелось поставить точку. Кстати, вы можете быть моей коллегой, вы можете быть у меня верховной жрицей, увлекаться эзотерикой, психологией, астрологией, нумерологией, либо космоэнергетикой. Вы прошли очень тяжелый путь. Мужчина, который ваш, он далеко от вас по судьбе, король мечевый. Женщина, вы страстная, сексуальная. Буквально недавно встали с колен, вычеркнули все тяжелое из прошлого. Произошел кардинальный, кардинальная смена друзей, своего окружения. Вы из тех людей, которые, если надо, встаете с колен, из тех людей, которые больно, не больно прячете слезы. Если нужно, поднимите меч, но я не могу сказать, вы не конфликтная, вы очень терпеливая при всем при этом. Женщина, которая умеет любить, женщина, у которой был не один мужчина в этой жизни, у вас богатая история личного опыта, да, и к вашему, сразу говорю, здесь та женщина, которая была настолько тяжело в отношениях семейных, что позволила себе любить на стороне и страдала, и терпела. Женщину, которую предавали самые близкие. И в большинстве случаев она это знала, но была попытка все-таки прощать. Но пока не передернула. В какой-то момент вы достали туз мечей и сказали, устала, да, возможно, я буду одна, возможно, мне нужно начать с чистого листа жизнь, но я это начну. Мужчина от вас настолько далеко, да, я бы сказала, что здесь идет та серия, когда не сошлись пути дорожки, либо не клеится, не складывается все, совсем не складывается. Несмотря на то, что вы сама по себе страстная, притягательная, но уже столько было много разочарований в вашей жизни, столько было отношений качелей, что уже ничего не хочется. Поэтому на сегодняшний день однозначно вы не вместе, с этим мужчиной была отдельная история, и веры в этого мужчину больше нет, вы ее потеряли. Запомните свою карту, вы королева жезловая. Мужчина фрагментальный, да, здесь у нас тоже идет король жезловый, но он уже ушел из вашей жизни, либо находится на расстоянии, пытается иногда вырваться, может, пытается писать, пытается себе давать знать. Но сразу хочу сказать, тут очень много таких негативных карт, что здесь было по-любому внешнее воздействие. Здесь в лучшем случае просто есть люди желающие, которые просто вашу судьбу разрушают. В худшем здесь есть магическое воздействие на вашу жизнь. Ну а зависти тут просто пруд пруди. Сигнификацию вам рассказала, услышали, осознали, срезонировала. Теперь вы смело смотрите до конца. Не срезонировала, ждете следующий расклад от Наташки, который я постараюсь записать. Его мысли, чувства на 4 королей, да, и на 4 королевы, чего вам ждать в ближайшее время. Поэтому здесь, как говорится, будьте начеку, не пропадаем. Ну, а теперь поехали. Что же, мои сладкие золотые девочки, гремит у вас в вашей жизни? Вы у меня получаетесь слева, мальчик загаданный, будет справа король мечей. Все-таки он в вашу судьбу еще возвращается. Либо он не выходил, просто близко не подходил к вашей судьбе. Так, в вашем случае гремит... Тут немного терпения, кто знает этот расклад. Что гремит у нашего короля мечей? События, да, на полгода где-то.
От 4 месяцев до 6. Что стучит в вашу жизнь? О, захотели 4, бог с вами. Что стучит в жизнь короля мечей? Что на пороге у вас стоит? Да, на пороге, то есть вот-вот на носу. Что на пороге у мужчины стоит? Здесь что-то событий много. Так, дальше, что вам, чему вы дверь откроете? Давайте уже правильно пытаться подбирать. Чему он откроет двери? Чем вы сердце успокоите? И чем сердце он успокоит? Ну и дополнительная карта, да, здесь... Тут даже не совет от высших сил, да, а к чему вы идете, вместе, не вместе. То есть вот такая вот сложная карта у нас будет. Поехали, мои сладкие. Тут у меня веера, веера, веера. Так, что же гремит у моих девочек, принцесс? Ну, в принципе, то, что разрушение идет. Кого еще не довыгоняли из своей судьбы, да, полный обздрайв, всем трындец, потому что тут смена друзей, смена работы, у многих проиграется переезд, смена жительства, то есть полностью поставить точку на всем, в чем было, и двигаться только вперед. Здесь желание, понимаете, к чему вы придете, к кардинальным переменам в своей жизни, именно кардинальные перемены в вашей жизни. Что же вам стучится? Что же стучится? Стучаться, ой, мои золотые, здесь будьте аккуратны. Вышли сами с собой, да? Вы настолько кардинально меняете свою жизнь, но будьте очень аккуратны и осторожны. В вашу жизнь стучатся отношения, к сожалению, по 7 мечей, и сейчас ее буду уточнять, потому что здесь есть подводный камень, здесь из серии... Обманы могут быть ваших чувств, обманы в ваших отношениях, но связь будет очень крепкая. Складывается такое ощущение, будто вы проходили трансформацию, но какие-то уроки вы не отработали и можете наступить на те же самые грабли. И вроде бы идет страсть, и вроде бы идут крепкие, серьезные отношения, да, это гражданские отношения, это неофициальный брак. И складывается все красиво, и с этим человеком вроде бы вера в будущее идет, сильная вера в будущее, но, мои солнышки, 7 мечей здесь красиво фонит негативно, да, и портит наше сладкое масло. Давайте уточним, что же в этой 7 у нас есть. А в этой 7, мои сладкие, разговор идет о короле кубковом, не мечевом короле. Здесь новые отношения, которые могут влиться в треугольник. Проще говоря, мужчина, который идет в вашу жизнь, будет скрывать от вас то, что у него может быть, не может быть, а параллельно, либо окончательно не развелся. Потому что 10 пентаклей – это наличие детей, это наличие другого гражданского брака, либо серьезных отношений. И здесь будет петь красиво, но точка в прошлых отношениях не поставлена. То есть, другими словами, втюритесь по самое не могу, и печалька заключается в том, что и расстаться с этим мужчиной не сможете. Я же говорю, кармические моменты, те же самые грабли. И мужчина вроде бы к вам с душою, к вам с любовью, но при всем при этом его будет разрывать, сильно разрывать. А почему? Давайте посмотрим. Потому что здесь он отвечает за свои ошибки, это раз. Во-вторых, здесь идет слишком серьезное нравоучение со стороны социума, что детей нельзя бросать, что они должны жить в полной семье. Здесь не магия, я повторюсь. Здесь идут такой у нас плодовитый мальчонок попался, серьезно плодовитый. И здесь будет страх ответственности, как я уйду и брошу детей. Хотя уже с женщиной все практически разорвано до конца. И с вами строить отношения он будет, и здесь и к вам и чувство, и страсть, и любовь, но вы опять попадете в очередные качели. Поэтому так и хочется сказать, прежде чем вот туда нырять, да, лучше заставьте мужчину сразу определиться. В этой жизни, я говорила и говорить буду, дети были, есть и будут, от них нельзя отказаться, потому что это наша часть, да, и мамина, и папина. А вот женщина, либо мужчина, семья, это немножечко другая ипостась. Главное, что дети не должны чувствовать себя обделенными и брошенными. Так, ну хорошо, то сейчас переключусь немножечко на нашего мальчика. Хочу посмотреть, что гремит у нашего красавца.
А здесь все хорошо. Здесь у нашего красавца радость, веселье, возможно, какие-то детские праздники короля мечей. Здесь очень много детей, поэтому возможен отпуск, либо путешествие с детьми, да, к морю, к солнцу. Здесь желание доработать какие-то моменты, заработать денежку и посвятить себя своим близким и своим родным. То есть, в принципе, работаем, как говорится, на свое счастье, на свои лучики. Что же стучит? А стучит серьезный раздрайв, мои хорошие. Стучит тот момент, когда мужчине вроде бы и надо принять решение, да, причем это решение задуматься о своей жизни, это решение о каких-то новых возможностях, создания новых отношений, либо стучится какие-то вот перевороты, когда ты должен мужчина себя проявить. Но, к сожалению, по двойке пентаклей это качели, это даже не страх, это когда и себе мозг имеет, и окружающий мозг имеет неопределенность. Определиться он не сможет, а судьба его будет заставлять принимать какое-либо решение. Сейчас посмотрим, что это за решение, сама себя я уточню. Решение, которое касается родных и близких, да, решение развода. Здесь раз выходит родные и близкие, это семья, но королева пентаклей в правосудии – это развод. То есть дети детками, близкие – это близкими, а вот I'm sorry к официальному разводу уже все, как говорится, подходит к этому моменту, что нужно принять это решение, но человечку будет сделать это тяжело, потому что слишком ответственный, слишком любит детей и слишком к ним привязан. То есть здесь у нас семейный человек, который ваш человек по судьбе, у вас тут идут чувства, те же самые грабли. Обратили внимание, те же самые грабли, да, становятся. То есть прежде чем запускать серьезные отношения, здесь люди должны понимать, на что они готовы, что важно в их жизни, какие-то сделать разграничения, да, как мы умеем делать, личная жизнь, работа – это разные вещи, так и здесь нужно научиться делать разграничения, а не мешать все в один котелок. Ладно, теперь давайте посмотрим, что на пороге стоит сначала у мужчины, а потом у нашей девочки. На пороге стоят серьезные вопросы касаемо финансов, траченных на детей. То есть это, возможно, алименты. Здесь мужчина будет отдавать все в семью, либо все там родным и близким. Здесь он будет понимать, что по факту для женщины он не нужен. И у мужчины становится тоска, становится печаль, становится обидой то, которое не с ним. То есть сердечные переживания, сердечные боли от женщины, которая далеко, которая, возможно, не понимает, которая не хватает. Вот если говорить красиво, той, которой не хватает. И причем, повторюсь, это история прошлого, что пятерка пентаклей у нас идет с вами, что пятерка кубков. Это история прошлого. Человек сделал свой выбор в свое время ради семьи, но сердце оставил другой женщиной. И эта боль его не покидает, она его не оставляет. А что же стоит на пороге у моей девочки? А у моей девочки сейчас на пороге стоят такие моменты, когда нужно задуматься о своем будущем, причем не просто будущем. Кто-то действительно здесь решает вопросы финансовых, новых каких-то начинаний, да, какие-то идеи, какие-то мысли о будущем развитии, либо вложений, потому что здесь хочется выйти в девятку пентаклей, здесь хочется поймать, как говорится, жар-птицу за хвост и перышко, пожалуйста, мне дайте, просветите. Более того, здесь собирается очень узкий круг у вас теперь подруг, очень тем, кому доверяют до конца, и то вы им все рассказывать не будете. Научились мудрости. Да, узкий круг людей, единомышленников. Остальным всем до свидания, все уходят. Если вы еще сами находитесь, у нас здесь многогранник, четырехугольник, в каких-то отношениях, то здесь однозначно развод, потому что вы освобождаете себя от всего былого и строите новые планы, новые идеи, оставляете вокруг рядом с собой только максимум двоих, одну-две подругу друга, и с ними начинаете планировать финансовое будущее, то есть какое-то развитие, какие-то перемены.
Ну, теперь давайте посмотрим, что же все это вам двери откроет. Шикардос, все у вас получится. Мои золотые. Вы видите эту карту, на всякий случай я подвинула. Все финансовые вопросы у вас неожиданно даже для вас, они решатся. Помимо того, что здесь это работа либо на удаленке, либо действительно какой-то свой мини-бизнес, который будет развиваться и постоянно приносить доходы. То есть здесь идет в развитие плюс. Вы постараетесь вложиться в себя, вы начнете заводить новые знакомства, вы начнете развиваться, вы идете в саморазвитие, то есть как личность вы действительно самореализовываетесь. Может, вы талисман приобрели у Наташки, да, на самореализацию? Потому что такие есть. Но здесь пробит тот камень, когда вы ни в ком не нуждаетесь. Здесь, когда вы можете сами идти вперед, и причем идти вперед по красивой походкой от бедра. Сейчас я этот момент уточняю. Да, выход из тяжелой ситуации, выход из трудностей, вокруг вас появляются все старые знакомства, начинают писать, я про мужчин сейчас, да, круг людей, которые молчали, и здесь мужчина, который очень долго молчал, о себе проявит, причем проявит из той серии, что мне плохо, я очень долго думал, но я понимаю, что ты мне нужна, и мне без тебя тяжело. Я понимаю, как тебе было сложно, и даже будет предложение каких-то вот какой-то финансовой помощи. То есть, если ты хочешь как-то развиться, я готов тебе помочь, да, здесь прям буквально становится такое ощущение, что от безвыходности, от тяжести, когда вы просто вот этим своим адреналином, внутренней энергией взяли у судьбы реванш и сказали: нет, я понимаю, что где-то что-то впереди, я готова идти. Не вижу, чтобы вы кинулись прям с головой в омут в старые отношения, да, потому что здесь карта-то предупредила вас, и у вас чуйка-то работает. Здесь останется какой-то такой внутренний залог осторожности, что если идти в страсть, то нужно идти с головою. Но здесь также идет то предупреждение, что ваше спокойствие и смирение сыграют для вас пользу, хорошую пользу. Вы научились все обдумывать, но при этом долго не сидеть, да. Если принимать решения, то нельзя их в дальний ящик засовывать. Ну и плюс ко всему, кто-то из вас может находиться действительно на чистке, потому что умеренность – это открытие также идет еще и долгожданных дорог, но с новыми целями, с новыми идеями. Так, что еще вам вот это хорошее несет? Ну, контроль над ситуацией, вы любима. Да, и вот король жезлов, о котором мы говорили с вами, это те отношения, которые у вас в течение полугода. Это новый мужчина, это новый король, который буквально будет вас боготворить, носить на руках. То есть тут старый вам звонит и пишет, тут новый мужчина увидел вас, голову потерял. Да ты ж мое все, да ты ж мое солнце. И так приятно чувствовать себя женщиной вам будет. Поверьте мне, так приятно, самой красивой, самой умной, самой замечательной. Я бы даже сказала, спали и видели это во сне, и вот второе полугодие 23-го года вам ваши мечты, ваши сны исполнят. И, возможно, этот мужчина вам снился, но вы будете у меня в дилемме, мои сладкие. Да, выбор вам будет тут предстоять. Это уже как бы индивидуально каждого история, да. Но, повторюсь, вот этот новый мужчина, еще раз, кто внимательно слушает, тоже не свободный полностью. Поэтому здесь, прежде чем в омут с головою, мы включаем мозги, умную нашу красивую головку, и страсть страстью, секс сексом, да, а вот обычно личная жизнь тоже может быть по расписанию, особенно когда далеко за. Поэтому здесь внимательно думаем. Ну, а сейчас я хочу посмотреть, что у нашего короля мечевого, который вышел, что ему двери открывает. Ему двери открывает зависимость. Мужчина не сможет полностью сделать развод, либо разорвать все отношения. Он входит под контроль женщины. И причем здесь, в этом контроле, он пытается еще найти определенную гармонию. Да? То есть в обязательствах, в ответственности. Товарное обязательство ответственности. По магу здесь чужие обязательства ответственности он возьмет на свои плечи, что не очень хорошо. Ну да, тут, правда, так и хочется сказать, что либо хорошая такая психологическая атака, да, то есть здесь социум взял буквально в кулаки, ну, либо кто-то посодействует со стороны внешнего воздействия. Ну, я про ведьмочку. Так, а ну давайте двери открываем.
семья в обмане. Ну, то есть приблизительно то, с чего вы начали, у него к этому сходит, у него к этому и идет. То есть человек будет пытаться создать новые отношения, оставаться в отношениях, быть императором, пытаться изо всех сил быть хорошим мужчином, хорошим отцом, но по 7 мечей это все обман. То есть, если не дойдет дело до развода, потому что здесь есть вмешательство лица также старшего пола, ну, там, родителей, еще кого-то, то он у нас входит в состояние такое полузомбирования, живу для кого-то, но не для себя. Мне прям интересно, чем сердце успокаивается. Страсть у женщины, да, тут идет сильная страсть, мечты о той женщине, страстной женщиной, которую я хочу, то здесь у нас образуется многогранник. Поздравляем, семьи семьями, а секс никто не отменял с любимой женщиной. У вас, получается, сердце успокаивается тем, что пускай медленно, но вы выходите из трудной ситуации в колесницу. Что я вижу, что я наблюдаю? Я наблюдаю ту женщину, которая уже многое испытала, уже многое прошла. Женщина, которая научилась себя любить, верить в себя, тут самое главное, да. И несмотря на то, что есть определенные чувства, мозг взял вверх над сердцем. И здесь вы строите уже свою личную жизнь, независимо ни от чего. Да, в вашу жизнь идет новая страсть, новый мужчина. К сожалению, со старыми граблями. Здесь, конечно, хорошо бы индивидуальная консультация, либо следите за общими раскладами, потому что здесь есть кармические моменты, которые вы никак не можете решать, определять. Ну, либо хороший психолог. Тем не менее, вы уже не заходите в зависимость этих отношений. Скажем так, вы этим пользуетесь. Ваша главная задача – это стабильность, это финансы, это красота. И много новых поклонников, и один прям ваших ног, хотя до конца он не свободный. Да, он может быть разведенный, но там его продолжают, как говорится, доить и иметь по полной программе. Но вас это уже не так сильно будет волновать и интересовать. Тем не менее, это пока. А вы из тех женщин, которые не можете долго быть хладнокровной. Вы яркая, вы горячая, и рано или поздно вы не сможете, вы с человеком, не полюбив его, и уж тем более не захотев пойти с ним под венец. Сделайте на это акцент. А здесь мужчина, ваш мужчина, который должен был освободиться, научиться разграничивать, да, вкладываться в детей и в себя, но понять, что жизнь продолжается. И здесь получается, что единственное его счастье – это отношения на стороне. И вот, мои сладкие, то, что мы наблюдаем, та карта, которую я уже сказала, итог, да, как бы к чему что-то может прийти, а толком ни к чему. Кармические моменты, обратите внимание, 2 старших аркана, смерть в Верховном Судьбе, Верховном Жреце и в десятке жезлов. Не сможете вы пройти кармический свой урок за эти полгода, не сможете вы разбежаться, расстаться раз и навсегда, но и вступить по Верховному Жрецу, то, что к вам и грядет, да, полноценные отношения тоже нет. То есть до октября месяца идут волнения, идут переживания, и уже в октябре месяце придется вам приходить к какому-то решению. Причем я хочу сказать, что здесь решение можете сделать вы, потому что мужчина здесь, несмотря на то, что он сильный, мудрый и умный, он зависим от мнения окружающих. Это, можно сказать, грубо говоря, его единственный недостаток. Поэтому, да, карта тяжести, ответственности на себя, любовь, большая сильная любовь, вам подарки, вам все, но кроме семьи, кроме обручального кольца. Поэтому к октябрю месяцу надо будет делать серьезный выбор, и вы сделаете этот выбор. Помимо того, что вам придется разобраться с теми отношениями, которые начнутся параллельно, и с этим мужчиной вам придется поставить ультиматум, причем жесткий и в короткие сроки. Как бы, что я могу сказать? Скучать вам не придется 23-й год. Это однозначно. Однозначно здесь, пока вы не будете рубить, а вы будете рубить, да, вы будете рубить везде, будете рубить правильно, но вам теперь надо еще научиться в личной жизни тоже принимать правильные решения. Очень важно это сделать, да, определиться. И, в принципе, впереди все будет хорошо. Свет и красота. С точки финансов все у вас будет замечательно уже к концу 23 года. То, что все завидуют, то, что все вас хотят, это да. А вот с точки зрения сердечных, так и хочется сказать, не любите в 23 году. Позволяйте себя любить. Вот такой совет будет вам от Наташки. Камней подводных очень много, несмотря на то, что я пользовалась дополнительной колодой. Поэтому, солнышки мои, у кого срезонировало, кто хочет уже детально просмотреть
уже конкретно, да, вас, человека, то без проблем. Номер телефона есть в шапке профиля. Пишите, отвечаю в течение 3 дней. Ко мне сейчас можно на тот период очень быстро попасть на консультацию и уже разберемся более подробно. Люблю, целую. До новых встреч.